Рассмотрим вот такой транспортный самолет. Я его уже собрала, поэтому он у меня в собранном виде. А вообще он должен выглядеть вот как-то так. Вот такие наклейки в комплекте, которые нужно наклеить на сам самолет. Вот на коробке, на картинке показано, куда нужно приклеивать. Но я их клеить не буду, пусть покупатели это делают сами. То есть их нужно приклеить здесь, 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 ну в общем везде. Расставляем все по местам. Все эти машинки и человечек, это все идет в комплекте. Так, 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 так. Так, так, так. Так, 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 так. Залазь в кабину и сиди там. Тут у нас есть вот такой спуск. Здесь можно открыть люк и выкатить машинку с помощью вот этой кнопочки. Вернем эту штучку в горизонтальное положение. Для этого нажимаем здесь и здесь. Все. Ну, кажется, все посмотрели. Теперь можно разбирать и складывать в коробку.